Поможи ему. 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 Поможи В 19.30 на пульс 101 поступило сообщение о возгорании отдельного стоящего гаража по адресу генерала Бочарова 41А. По месту прибытия, по... На момент прибытия в первых подразделениях Значит, из гаража шел пустой дым, гараж был закрыт, хозяева на месте не было. Значит, оперативными действиями при проведении разведки и при опросе соседей было установлено, что в гараже может находиться автомобиль и газовые баллоны. Значит, при вскрытии гаража был подан огнетушащий ствол, в кратчайшие сроки пожар был ликвидирован, горели имущество, мебли на площади 18 метров квадратных. При проверке на наличие баллонов было установлено, что в гараже действительно находились баллоны газовые, также пустые бочки, предположительно, с подкраской, канистры. Машины в гараже не было. Пострадавших, погибших при ликвидации пожара не допущено. Старший помощник начальника дежурной смены ОКЦ, подполковник службы гражданской защиты Худенко Николай.